Ребят, помогите понять, что стучит. Берусь за рулевой наконечник, вверх-вниз шатаю, вот так. Такое ощущение, что стук в рейке. Если беру колесо и шатаю из стороны в сторону, небольшой стучочек тоже есть. Где-то вот под пыльником, где-то там. То есть наконечник сам по себе стучит как бы на отбое вправо-влево. Вот так. Вот стук где-то вот здесь. Если так качаешь на скручивание. А если берешь здесь и качаешь вверх-вниз, то стук вон там в рейке. Это рейка или тяга. С правой стороны такого нет, только с водительской.